Сейчас понедельник, сегодня 5 апреля 2021 года. Я хочу рассказать об одной из особенностей оказания давления на меня. Это началось, первый раз это появилось где-то года 2 назад, наверное, может 1,5. Я испугался, я не понял вообще, что происходит. Я решил, что я переутомился и перестал работать с документами. Долго не работал, месяца 3, наверное. Вот. И это прошло. Вновь это началось, прошло, и я забыл об этом. Вновь началось это осенью. Но началось это с такой силой, что, то есть поверить в то, что это происходит, поверить в то, что это происходит, и началось с такой силой и с такими, и в такой последовательности, что поверить в то, что это происходит в силу обстоятельств, складывавшихся естественным путем. Ну вот я заболел, например. Ну бывает же, человек болеет, переутомился. Вот. Ну это было невозможно совершенно. Дело в том, что у меня появился свист в голове. Не в ушах, а именно в голове. Свист в голове где-то там в середине. И сильное давление на уши до боли. До сильной боли. Происходило это по вечерам. И по определенным моментам времени. Вот, например, у меня там есть дневник, в котором я это записываю. Этот свист возникал, например, вот тогда, когда минутная стрелка часов переходит через 0. То есть, например, в 17 часов, 18 часов. Дополнительно эти фокусы возникали, когда я касался головой подушки. Вот я ложусь спать, но ничего нет. Касаюсь головой подушки, бам, и начинается этот свист. Первая мысль у меня была, это травля ультразвуком. Ну, я поехал в гараж, взял там осциллограф, у меня валялся какой-то. Привез его домой, сделал усилитель, спаял. Нет никакого ультразвука в комнате. Я не знаю, что это такое. Чего я решил сегодня это сделать эту запись, я опубликую ее сейчас. Последнее время я не слышал этого звука. Я занимался своими денежными делами, вот, и не занимался созданием сайта и описанием того, что делают мусора. Вот. Примерно час назад я открыл свои документы. Дело в том, что денежными делами мне заниматься не дают те же самые мусора. То есть за 3 месяца занятий денежными делами, да, январь, февраль и март, с помощью мошенничества на OLX и подставных мошенников на OLX и новой почты из меня выбили на неисправные компоненты около 500 евро. То есть большие деньги. И я понял, что я ничего не смогу купить. То есть я ничем не могу заниматься. И мне навязчиво, каждый раз я захожу, и мне со мной навязчиво мне проигрывают рекламу, что очень хороший коллектив в супермаркете Варус. Что туда там регулярно, во-первых, там руководитель их очень уважает своих сотрудников. Да, и регулярно, вовремя платят им зарплату. Да. Из постановок, организованных в этом же Варусе, я понял, что мне предлагают устроиться грузчиком в овощной отдел супермаркета Варус. То есть это не шутка. Из видеозаписей, которые у меня есть, я опубликую их. Там видно, что
эта реклама о том, что в Варусе там очень хороший коллектив, и там хорошую зарплату платят. В общем, ну, то есть из рекламы, из видеозаписи, которые у меня есть, видно, что эти аудиоклипы проигрывали мне не просто, когда я появляюсь в этом варусе, а я мог заходить, например, в этот варус. Я специально туда заходил. Я выяснил сразу, в чем было дело. Мне надо было получить видеодоказательства. То есть, либо это проигрывалось сразу, как только я вхожу в магазин, либо, когда я уже выходил из магазина и попадал в поле зрения одной из видеокамер на выходе. То есть, для программирования, проигрывания этих аудиоклипов незаконно была использована информация о пропорциях моего лица. Но, то есть, я мог зайти в Варус и находиться там час или больше. Я специально тянул время, все, ни одного раза не проигрывался этот клип. Только я подхожу в поле зрения этой камеры, сразу же мне... Но, то есть, я не знаю, на кого это рассчитано. Наверное, там работают дебилы. И они думают, что я дебил. Вот. Ну, каждый по-своему, ну, воспринимает других людей, в первую очередь опираясь на себя. Но, возвращаясь к тому, с чего я начал этот рассказ, то есть за эти 3 месяца этот свист в голове и боль в ушах, они практически, пока я не занимался наполнением сайта, я их практически не ощущал. Только что, час назад, ну, может, полчаса назад, я не знаю, то есть по времени я сел за стол и начал просматривать записи для того, чтобы готовить заявление о том, меня убивают. В отношении меня совершается акт геноцида. Для того, чтобы заготовить заявление о геноциде. Вот. Моя семья продала и предала меня. И они участвуют, все мои друзья куплены. Те люди, с которыми я общался, ну, когда я занимался компьютерами, сейчас разговаривают со мной, как будто бы я из каменного века. То есть кто-то потренировал их, какой-то психологический тренинг, по-видимому, с ними был. И они со мной разговаривают, как будто, ну, я уже совершенно безнадежно отстал. То есть мое место вот, на социальной лестнице, это очевий відділ супермаркету Варус, де дуже керівник дуже поважає своїх робітників. Да, вот так. Вот. Ну, в общем, я не слышал этого свиста в голове. И боли в ушах у меня не было. Ну, примерно 2 месяца. Ну, час назад, я не знаю, может, полчаса назад. Я тут какими-то еще делами занимался. Я сел за стол и начал просматривать записи. Для того, чтобы обвинить мусоров в совершении акта геноцида. То есть я обвиняю государство Украина и еврейскую мафию. И как только я сел за стол и начал, ну, не сразу же, а примерно минут через 15-20. То есть это говорит о том, что информация о том, что я делаю за компьютером, попадает тем, кто следит за мной, интерактивно, то есть мгновенно. Потому что увидели сразу и, по-видимому, связались с куратором, который организовывает этот террор против меня. И он назначил, он определил, что против меня сделать, чтобы я замолчал. Дело в том, что я уже узнавал у врача. То есть в организме нет биологических часов, которые бы, например, каждый час вызывали боль. Или, то есть это не может быть, это делается как-то. Я не знаю, как это делается. Да, но это точно не ультразвук. То есть ультразвуковой детектор я собирал. Ну, не знаю, то есть такого ультразвукового давления, которое может вызвать боль в ушах. Возможно, я не тот спектр просматривал ультразвука. То есть, возможно, это ультразвук какого-то спектра, в котором какой-то частоты, на которой не работал мой сенсор. Вот. Ну, может, это и ультразвук. То есть, не знаю.
Но биологических часов, которые бы вызывали такие вещи, их нет в организме. Это мне объяснил квалифицированный врач. И если я устаю до полусмерти, занимаясь там всякими криптовалютными делами, которыми я пытаюсь заниматься, до полусмерти, то есть сутки, двое я сижу там, разбираюсь во всем этом, пытаюсь заставить это работать, у меня нет никакого свиста в ушах. Свиста в голове, я ужасно извиняюсь, и боли в ушах нет. Как только я прикасаюсь к документам о мусорах, не уставший, ничего, отдохнувший, нормальный, полный сил, у меня начинается, то есть сначала начинается боль в голове, потом нарастает боль и свист этот в голове, потом нарастает боль в ушах, потом она становится нестерпимой, а потом оно как бы превращается в постоянное небольшое фоновое давление, раздражающее, подавляющее. Так вот, тебя свистит в голове. Но у меня не может свистеть в голове. Я обращался к врачу, это не может быть заболевание. Это какой-то эффект. Что-то, что вызывает боль. То есть это какое-то как давление, но таким способом, раз со мной поговорить нельзя и угрожать, и на угрозы я не реагирую. Вот тебе вот это назначено. Ну, такие вещи делала только одна организация в Советском Союзе. Она называлась Комитет государственной безопасности Союза Советских Социалистических Республик. Я не знаю, кто это делает, мусора или СБУшники. Мне совершенно все равно. Против меня работают они, и мусора, и СБ, работают кооперативно, точности, как КГБ. Как КГБ Украины. И все они используют то, что делал КГБ СССР. И защищают они, конечно, не Конституцию. Они защищают свои какие-то, своих корпоративных клиентов. Свой фашизм, свой фашистский рейх украинский они защищают. Вот. Но я сейчас опубликую это как доказательство того, что на меня оказывается давление с помощью технических средств, запрещенное давление, это пытки. Я этим пыткам подвергаюсь прямо сейчас, когда вы слышите этот рассказ. У меня сейчас свистит в голове и болит в ушах. И с помощью этих пыток меня пытаются заставить замолчать и не рассказывать о том, что со мной происходит. Ну вот, на сегодня это все. Сейчас я посмотрю, сколько сейчас времени. Сейчас 23 часа. Сейчас 23 часа 46 минут. Сегодня 5 апреля 2021 года. Украина, Днепропетровск.